Consiliul Coordonator al Audiovizualului amintește că difuzarea programelor cu conținut sporit de violență, pornografie sau limbaj licențios este interzisă prin lege. Dacă ești martorul unor abateri de acest fel, sesizează Consiliul Coordonator al Audiovizualului la linia verde 277424. Acest program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții sau familia. Как ты мог? Преступника в своем доме я не потерплю. Я не брала, честное слово. Куда же тогда они делись? Они всегда лежали на одном месте. Эти часы еще мой дед носил. Они для меня бесценны. И зачем я их тебе только показал? Что тут происходит? Моих антикварных часов нет на месте. Думал, ты, мой сын, ты бы и сам их носил потом. Эх ты! Подожди, может, ты сам их куда-то переложил и забыл? Исключено. И шкаф я всегда закрываю на ключ. И где лежал этот ключ, знал только ты. Признавайся, где часы? Что ты с ними сделал? Прекрати! Боже мой, ему плохо. Боже. Да, он просто симулирует. Болит очень сильно. Где? Вот тут.